Это первый выпуск влога. La voglia. Это Вова. Вот ты. Привет, сам ты петух. Пацаки, нихуя не вижу, блядь. Да. Севон, как музыка? Вообще нихуя не слышу. Очень плохая музыка. Я так и думал. Ты что, Гитлер, блин? Ты так усыешь, блин, дурак. Не пройдешь! На поводке чисто. Гав-гав, нахуй. О, стань, сука, я тебя сфоткаю. Ты долбоёб, нахуй. Что ты, сына, отцов снимаешь? Отцов, бомжов, блядь. Выгнали, сука, псов. Так на батька такую хуйню казать. Блядь, мясо пизда. Скучный вечер, блядь. Да что, нормальный вечер, мне так нравится. Ну да. Да, заниматься, блядь, походами по барам, ёлок, ебать, обдёлбываться. Да, надоело, всё, пизду. Да, хочу полежать на полу, блядь, как бомжа. Петян, ты за картофаном сидишь своим? Блять, что со своим? Ты не можешь его кушать? Буду, ну ты ж принялся. У меня курица размораживается вообще, блядь. Блять, у него курица размораживается, да, хуй. Что он здесь делает, блядь? Есть один, пиздец, одно средство. Не так, блядь. Одно средство известно. Хэкаешь на нее, что ли, чтобы она разморозилась? Нормальное мозгло. Да, да, он как вот цвет этого, смотри, прям петуха нашел. Пацан приехал на Бали работать водилой. А уехал где? Good news, everyone! Я пытаюсь свой член не снимать просто поэтому. Стоял. Пришло. Ну, типа небольшие правки, потому что я вчера делал. Ну. Короче, приятного аппетита всем было. Спасибо, спасибо. Я кушал и парил. Да? А вот так всегда обычно тут, блядь, мы говорим все время, когда заканчиваем халом.